Кашель – один из самых частых симптомов как гриппа, так и любой острой респираторной инфекции. И не всегда понятно, когда уже пора беспокоиться и бежать к врачу. Оториноларинголог перечислила 7 признаков, при которых надо обязательно показаться специалисту. Оториноларинголог Валерия Голубова призывает при следующих симптомах не заниматься самолечением, а сразу же обратиться к врачу. Если кашель длится более 3-4 недель, если присутствует шумное дыхание, хрипы, свисты, если есть внезапные приступы удушья, при боли в грудной клетке, спине, боку, при кровокархании, кашель без признаков ОРВИ, кашель, сопровождающийся рвотой. Эксперт также напомнила, что при разных заболеваниях характер у кашля разный. К примеру, при ларингите и трахеите кашель лающий, сухой, громкий, отрывистый. При бронхите и пневмонии кашель с мокротой желтого и зеленого цвета.